больше, кому-то еще нет 24. Но это вот именно тогда и зародилось. Тогда мотоциклист воспринимался как неформал, панк, рокер тогда он назывался. Байкеры там мы уже не сильно. Тогда были рокеры. Ну, вот кто взрослая, старшая, скажем так, группа, она знает. Тогда это были рокеры, явы. Такой был конкретно понятный вариант. Красивые, да. Они сейчас у многих встречаются. В машинах кому очень холодно или наоборот тепло. Ярко, насыщенно, потому что людей с непонятной позиции, или людей ленивых, или людей домашних, эта ситуация не влечет. Потому что каждый из вас, кто единожды сел на мотоцикл, уже никогда не сможет это ощущение заменить. Забыть, да, там обидеться, многие обижаются, продают мотоцикл. А даже я уверен, тут наверняка у всех были падения, еще что-то, но это не отвадило нас, а мы продолжаем ездить, двигаться, а самое главное, жить в сплоченном коллективе, жить в нашем братстве. Тех, кто решил свою жизнь попробовать, я именно так это называю. Когда люди не выдерживают испытания, выходят, но я уверен, каждый остается с неким чувством легкого сожаления. Сейчас слово хочу предоставить. Парни, всем привет, с днем рождения нас. Вот. Что хочу сказать, парни из ростовского отделения проголосовали за новых саппортеров. Вот. Сегодня парни, кому надо вручить нашивки, сейчас Ори объявит, вот, Юра. То есть поднимутся сюда, а дальше вы знаете, что будет. Welcome. Здравствуйте. Всех с днем рождения. Попрошу Че Гевара, Вован, Скай, Михаил. Подойдите, пожалуйста. Бобер. 5 человек вот у нас. С Ростова-на-Дону, с Ростовской области. Волгодонск, с Таганрога. Вот. Объединяет Ростов, в общем, мотоциклистов и делает из них байкеров. Метров. Это значит талисман, он называется Бог Грома. Вот хотим подарить нашему клубу, чтобы он защищал, да, потому что сколько вот не возим, все время нас дожди одолевают. Думал наоборот, он спасет. А он, оказывается, не только спасет, да, но еще вот он и несет. В общем, несет мощь с собой, несет братство с собой, как наш мотоклуб. Молодец! Нас одно вести, дал мне мало сил, жить как нам учили отцы. Сохранять свое, брать на жизни все, мы судьбы своей кузнецы. Знаем мы